Значит, э вот такая ситуация. Дело в том, что реальная ситуация, в реальной жизни, очень-очень много ситуаций может случиться. Мы ведь не знаем, вот, с какой стороны напал палках оттуда или оттуда. Человек хорошо делает только то, что для него привычно. Как происходит вообще схема э работы нашего мозга, когда на нас кто-то нападает? Сейчас там открывается дверь и заходит мужик, окровавленный с топором. И очень злой. Видно и идет сюда. Я его вижу отсюда. Что происходит? Картинка через глаза, грубо говоря, попадает, я очень примитивно сейчас объясню, на уровне вот на пальцах. Попадает в мой мозг картинка. Мозг эту картинку оценивает. И говорит, Женя, мужик с топором в крови прет в твою сторону. Явно недоволен чем-то. Что надо делать? Он анализирует ситуацию. Могу ли я убежать? Ага, некуда убежать. Ну некуда, потому что он же там же. Значит, что я должен делать? В принципе, а он же все приближается. А Анализирую ситуацию, понимаю, что надо что-то делать. А мужик уже вот так несется, что мы лучше делать мне. Значит, мозг понимает, что он поднял руки, что он ударит сверху. И дает команду телу. А сначала он прикидывает, надо делать верхний блок и бить навстречу. Он дает команду телу, и тело тогда через какое-то время реагирует. Бу-бу! То есть наша реакция, она имеет два периода. Период скрытый, это вот скрытый период, это когда я его увидел, понял, что это мужик с топором, понял, что это опасно, понял, что убежать нельзя, и понял, что нужно что-то делать, понял, что нужно делать, и дал команду тело Вот этот момент это скрытый период. Это все происходит очень быстро внутри меня. А потом второй период, это уже открытый период, то есть моторный период, динамический. Когда тело взялось и с боком там, и с например. Вот этот второй период моторный можно натренировать. Каким образом можно тренировать? Ну, если очень много раз делать на полной скорости, уже нарабатывать на скорость технику, то она будет быстрее. Поэтому движение моей руки вверх будет быстрее, чем у чувака, который этого никогда не делает, который так вот это сделает. Правильно? Совершенно естественно. А вот как натренировать вот этот вот скрытый латентный период? То есть, чтобы я сразу, о, мужик с топором, он еще только замахнулся, а я уже не Хотя я даже не подозревал, что он там есть. Как вот это натренировать? Скрытый период. А очень просто. Если на меня каждый день будет нападать из-за двери мужик с топором, то примерно через месяц я к этому привыкну. Ха, с топором мужик. Это таки, ну, я очень примитивно говорю, но «Ну, смысл именно в этом. То есть, все, что для меня знакомо, я на это реагирую лучше. То есть, на то, что для меня знакомо. То есть, мой мозг не нуждается в анализе ситуации.